Модернізація зброї є особливою умовою для досягнення високих результатів. Сучасні аксесуари для автоматів здатні перетворити їх в суперзброю. Доброго дня. Доброго дня. В'ячеслав Журавльов, експерт у галузі прикладної підготовки та стрільби, 10 років присвятив Службі безпеки України. Звільнився у званні майора, автор кількох посібників для бійців українських спецслужб, володар чорного поясу Ніпон Кемпо. Украинские конструктора создали уникальный продукт. Они сумели объединить два вида вооружения. Это автомат Калашника и так называемую австралийскую винтовку АУК. Мы благодаря тому, что автомата Калашника очень много, благодаря нашему обвесу мы сделали тот же самый продукт, но только за меньше деньги. Но с таким же самым КПД, который был у Калашникова. В принципе, если взять два вида вооружения, да, с виду абсолютно не похожие. Абсолютно не похоже. Да, мы взяли их и, грубо говоря, скрестили, да, и получили продукт, который одновременно, похоже, что мы убрали, что мы добавили, да? Потому что взял и самый курыстнейший. Ну да. Приклад мы убрали, естественно, потому что он нам мешает. И мы сделали, мы спрятали по принципу ПУФАБа, Мы спрятали весь ударно-спусковой механизм, сместили больше назад для того, чтобы центрировать. И когда человек работает, это позволяет ему работать с одной рукой, да. То есть я использую оружие. Если мне надо использовать еще пистолет, я могу использовать еще пистолет и работать с пистолетом, да. Я свободно могу перекрывать сектора и свободно работать с ним, не очень удобно. Э, то есть, э, если мы берем автомат Калашникова, удобно тоже, но он э, не центрирован, он падает. Да. И у вас получается центр э, массы смещен, у вас уже выстрел неточный и так дальше. Ну, короче. Так, э, вы достигаете длины оружия, не обрезая ничего, не изменяя. Длина ствола остается точно такая же. То есть все такие технические характеристики остаются при нем. Это самое главное. Очень часто встречаются люди левши, которые стреляют не к правой руки, а с левой руки. И многие задают вопрос, как бы это все модифицировать. Мы смогли, модифицировали, сделали непосредственно работу, которая позволяет человеку свободно работать левой рукой. Да? Вы досылаете То, патрон в можно да, и так, и так. Да, да. вы досылаете патрон в патронник, и вам очень удобно работать. Если вы будете хвататься за цевье автомата, если оно нагревается, вы можете ожечь руку. Здесь вы этого не достигнете. Мы сделали, опять же, быструю перезарядку за счет клавиши, да, и у вас перезаряжается. На пистолет рукоятки сделан предохранитель, который позволяет вам никуда руками не заходить, ничего тут не переключать. В условиях... Это Да, да, это новые элементы, которые, опять же, мы учли, то, что по пожеланиям, то, что к нам ребята обращались, мы по пожеланиям... Их ним это создали. Он предназначен для оптики, для коллиматора, а для механического да, прицела большой. Ну, Дело в том, что здесь существует планка пикатини. Вы можете стоять, начиная с тактического фонаря и заканчивая оптикой. Мушка осталась, ничего не изменилось. Если вы хотите стрелять с открытого прицела, вы можете работать смело. И это позволяет свободно использовать открытый прицел. Это у нас получается ручной пулемет Калашникова. Вот авто, постой автомат. То есть принцип остался тот же самый, принцип пулпаба, э, безопасность, аргодинамика и модернизация. То есть очень удобно, очень хорошо. Народный автомат Калашникова – Безперечно, наикращая стрілецька зброя, яку наша армия имеет в массовой кількості. Надійний та знайомий кожному бійцю він довів своїй якості у незліченних боях та війни змінюються, і солдатам потрібна сучасніша зброя. Сьогодні ми побачили, що автомат Калашникова і сам може бути гідною базою для подальшої модернізації і стати найгіршим за штаур аук, а в чомусь і кращим. А отже, вірний АК ще не раз допоможе нашим бійцям виконати команду Вогонь. За часів радянського союзу було виготовлено величезну кількість автомата Калашникова. На складах його стільки що можна озброїти все населення України. Але сподіваємося, що він так і залишиться там лежати. Мирного вам неба! Це була програма зброя.